Здравствуйте, дорогие наши гости! В этом видео мы расскажем вам об апартаментах у камина, где мы располагаемся, расскажем про территорию, покажем сами апартаменты и что рядом с нами находится. Большое количество у нас наград от наших партнеров, у нас очень высокие оценки, порядка 9 баллов из 10. Находимся мы в районе, который называется Васильевка. Это примерно 2,5 километра от моря, в Ялте. Если посмотреть сверху гор, выглядит это примерно так. Это вот эта Ялта, то, что вы видите. И, собственно, вот сейчас здесь виден на первом плане район Васильевка. Здесь мы находимся, здесь есть магазинчики, небольшой продуктовый рынок. И самое главное, что рядом красивейшая территория, прекрасные заповедные места, мы о них чуть позже поговорим, посмотрим. Итак, сейчас мы поднимаемся над трассой Ялта-Севастополь. Сюда из центра города, с автовокзала и с набережной ходит маршрутка. Остановка находится в 3 минутах ходьбы от нашего дома. Дом представляет из себя частный коттедж с собственной территорией и садом. Спустимся сейчас в сад. В саду имеется зона с растениями, мангальная зона отдыха и детская площадка. Также в летние месяцы ставится каркасный бассейн. Итак, мангальная зона – это беседка с камином для приготовления гриля. Также имеется столик на компанию до 8-10 человек. Детская зона, деревянный двухэтажный домик. Есть игрушки, машинки, горка и качели. Также для детей есть песочница и зона с мягким ковром, где можно поиграть. Мангальная зона граничит с детской, так что родители могут провести время спокойно, наблюдая за своими играющими чадами. Рядом с домом имеются парковочные места на несколько автомобилей. Есть одно парковочное место на территории за воротами. Итак, давайте пройдемся по дому. В доме сдается 3-4 этаж. Прекрасный вид со всех апартаментов на горы, город и море. Всего 3 вида апартаментов, 2 варианта с видом на горы однокомнатные. До 4 мест включает в себя. Один вариант с видом на море, однокомнатный, включает в себя 5 мест. И один вариант двухкомнатные апартаменты до 6 спальных мест. Абсолютно во всех апартаментах большие видовые балконы с прекрасным видом. В каждых апартаментах собственная кухня, полностью укомплектованная, с плитой, с холодильником, с посудой. Везде есть Wi-Fi, кабельное телевидение, жидкокристаллические телевизоры в каждой комнате, отопление, кондиционер, горячая вода круглый год. Апартаменты квартирного типа, душ с туалетом в каждых апартаментах присутствует. Стиральная машина и гладильные принадлежности также присутствуют на этаже общего пользования. Ну а теперь выйдем из дома и прогуляемся по ближайшим окрестностям. И тут вы попадаете в хвойные леса со свежим воздухом. Можете прогуляться по заповедным тропинкам, а также попасть на такую достопримечательность, как Васильевское озеро, что находится в 15 минутах ходьбы от нашего дома.
На озере можно покататься на лодке или порыбачить. На берегу озера есть домики для аренды с мангальной зоной. Тут же организуются конные прогулки для всех желающих. Ну а для детей имеется детская площадка. На самом берегу есть баня, которую мы можем для вас забронировать при вашем желании. Также рядом с нами есть такое уникальное место, горный ручей с холодной водой, около 6-8 градусов, где можно искупаться. Это не туристические места, здесь мало людей. Дорогие друзья, если вы хотите пожить рядом с крымской природой, подышать свежим воздухом, погулять по уникальным заповедным местам, то тогда добро пожаловать в наш дом. Набережная города Ялта находится в 2,5 километрах от апартаментов. Добраться до набережной можно на машине за 7 минут. Также можно доехать на такси, либо на маршрутке номер 7. Остановка находится рядом с нашим домом, в 3 минутах ходьбы. Ближайший пляж города Массандровский, один из самых известных пляжей в Крыму. Пляж имеет несколько секторов с шезлонгами. Также там достаточно много кафе и прогулочная зона. Автовокзал города Ялта находится в 10-15 минутах ходьбы от нашего дома. Также имеется центральный овощной рынок в 15 минутах ходьбы. Ждем вас в наших апартаментах у камина, город Ялта. Забронировать апартаменты можно по ссылке в описании к этому видео, либо по телефону, WhatsApp или Viber.